и этажа и так далее, потому что Одесса тогда просто испортится, может покинуть в результате обрушения многих домов, много людей и Одесса не будет красивой. Одесса не должна быть э, высотным городом, Одесса должна быть Одессой. 21 числа

Находи с пляжа, вас здесь не стояла. Одесса, слышишь этот зум Иваны по тебе ползусь?

Чтобы план зонирования был снят с повестки на Геннадия Леонидовича и Код клуб действует единственный аргумент. Простая человеческая грубая сила. Чем больше у нас будет совета тем лучше. По моим данным, голосовать будет против. Вся фракция по блокам, по политическим вопросам, потому что воруют не они. Извините, говорю прямо, почему они будут голосовать против. Значит, будет голосовать фракция самопомощи против, и будет, слава тебе Господи, голосовать 4 депутата БПП против одна будет отсутствовать и трое не будут голосовать. То есть 20 из 64 это уже хорошо, это не трое воздержавшихся. То есть уже полного добраться не будет. Еще раз прошу всех одесситов, с 8 часов начинаем собираться. 21 число, среда, не допустим принятия преступного зонтика. Все, всем спасибо.